Всем привет, с вами снова я, и это Happy Young Low. И сегодня я бы хотела рассказать вам про это. Да, это мои ногти, один уже сломан. Я его сейчас сделаю. Минутку. Как я сделала ногти? Вот как я его сделала. Это был мучительный вопрос, потому что я их делала целые два часа. И не знаю смарку, потому что они очень красивые. Извиняюсь за это. И благодаря этим ногтям у меня потекла кровь, я порезала палец, и у меня опять еще одна рана. Вообще просто жесть. И сегодня я расскажу историю моих ногтей. Для начала я по всему городу бегала, чтобы найти ногти, а, и не нашла ни одного. Но на самом деле был магазин, который был возле моего дома, и я его прошла, хотя пробегала весь город и не нашла ни одних ногтей. Второе мое мечтение, что я купила эти окна, ой, пф, ногти, пошла домой и меня сразу начали расспрашивать, особенно сестра, почему тебе купили, она тебе нравилось, все такое, все такое, все такое. Я говорю, иди почитай, она пошла читать, ну она на меня слушается. И еще я их сделала два часа, не знаю на что. Ну зато красивые ногти и советую вам такие же ногти, потому что это просто можно о таких мечтать. Они не настолько уж длинные, не настолько уж короткие, они очень красивые. Нет, не главное сердечками, а берите в магазинах, если вы живете в городе, в котором я. Надо про него снять влог. Фу! Я не шлюха. Итак, если вы будете в моем городе, то а, зайдите в магазин Весна, там очень много чисто ногти. Одни ногти, Заходишь ты в раю, если кто то ну, любит ногти. А так, желаю вам всего хорошего, ребятки. Всем пока. С тобой была Ирина и Улыбка. Если тебе понравилось это видео, подпишись на мой канал. Поставь палец вверх. И прокомментируй это видео. И пока-пока, девки. 下。